Здравствуйте, меня зовут Каримова Руслана. Я хочу представить работу «Физика атмосферы и Земли в акустическом диапазоне грома молнии». Основной целью проекта является определение местоположения молнии в лесном массиве вдали от города Якутска с помощью недорогой и простой акустической системы в близкой зоне до 20 километров. Практическое применение может можно найти в борьбе с лесными пожарами для защиты телекоммуникаций, линий электропередач и газовых магистральных объектов около города Якутска, что актуально для республики Саха-Якутия и в настоящее время. Так как скорость света больше скорости звука, мы сначала видим молнии, а после слышим гром. И вот учетом рисунки представленная принципиальная схема определения расстояния до грозового разряда более точными способами на основе акустических и простых радиофизических инструментальных методов с учетом температуры атмосферы. Тут представлены амплитуда и частотная характеристика активных трех микрофонов, принципиальный блок схемы регистрации акустических эффектов от грозовых разрядов, и на третьем примерное расположение трех микрофонов и электрической антенны по отношению к сторонам света. Вот эти три динамических микрофона и вертикальная антенна без дополнительных усилений, усиливающей аппаратуры. Тут представлены акустический радиофизический сигнал для определения расстояния до источника звука грома от молнии. Тут сравнение ВВЛН синим цветом и гром нашей системы красным цветом. И последнее – это систематическое представление алгоритма вычисления параметров молнии акустическим методом. По представленному алгоритму вычисляются следующие параметры. Расстояние до молнии в проекции на поверхность Земли, расстояние до источника грома внутри молнии, азимут направления молнии от северного направления по часовой стрелке. Зная это, вычисляются также географические координаты молнии. Заключение первое. Создана система для определения параметров молнии в акустическом диапазоне на простых динамических микрофонах и электрической вертикальной антенне, без дорогих предусилителей. На основе АЦП L-Card E14440 и сопутствующее программное обеспечение L-Graph2. Частота на один канал из 4 равна 100 кГц, что может позволить исследовать тонкие структуры в акустическом диапазоне грома. Параметров молнии, что почти невозможно радиофизическими методами в ближней зоне радиусом до 20 км. Второе. Создан алгоритм определения расстояния и азимута до источника мощного звука грома. Третье. Исследование показало, что необходимо учитывать температуру воздуха, а также характеристики давления воздуха, что, возможно, поможет определить энергетические свойства молнии. Четвертое. Акустические методы в ближней зоне – это наиболее точный метод определения местоположения ударов молнии по сравнению с другими радиофизическими методами. И пятое. Актуальность исследования грозовой активности, экстремальных атмосферных явлений в настоящее время не теряет свою актуальность и является актуальной задачей в рамках законов РФ как один из приоритетных направлений для достижения целей. Спасибо за внимание.